Сегодня я вам расскажу про наверное модели на по почковом Мой научный руководитель, кандидат физико физике наук, начальник лаборатории и ну, Института физики плазмы, Национального научного центра Харьковского физико-технического института. Владимир Евгеньевич Моисеев. Ну, начнем. с того, что, нагрев, что это, это энергии плазм из в плазмы из глины. Установка установках с магнитным плазмы используется в основном аммический нагрев, ну, с помощью высокочастотных электрических полей, а также нагрев пучками. Но я вам расскажу подробнее о нагреве пучками, потому что как бы это да. ну, начнем с того, что почему нейтральные атомы. Так как у нас сильные магнитные поля, в установках, нам необходимо, чтобы наш атом беспрепятственно проходил в скалер, там где плазма. Ну, а дальше происходит ионизация этого атома. и, ну, ну, Главное оторвать электрон. Ну, это либо ионизация, либо процесс ну, ионизации, либо перезарядка. После того, как электрон вырвался, ион с высокой энергией начинает передавать свою энергию вот это, частичкам плазмы. Ну, а источники таких атомов, э, это, э, получается, э, мы делаем, э, ну, выделяем ионы водорода медленные, потом ускоряем и проводим, э, ну, ускоряем и э, э, даем ну, должен лететь в дом взаимодействия, называется э, ну, зона перезарядки. Он там закладывает электрон и вылетает дальше уже в в нашу камеру. Ну, теперь я вам скажу взаимодействие пучка с, ну, с частиц плазмы. Ну, это начнем с механизма регистрации ну, быстрых ионов ну, и лечения. Ну, в общем, я уже рассказал, как явлённые работают в камере. Ну, и это ну, два, два процесса — ионизация и перезарядка. Ну, как видно из этого рисунка, у нас вот это вот, — это перезарядка, это у нас э, ионизация. А это ну, — ионизация электронной, а это ион — ионная. Ну, из этой картинки я могу сказать, что при энергиях меньше 40 в кВт у нас основной процесс, идет это перезарядка. Свыше это идет реализация. Ну, а теперь ну, я скажу про долю энергии быстрых ионов, которые дают электронам и ионам платным. Ну, получается, Эту картинку я взял из Тевухина. Э, на этой картинке видно, что э, вот это у нас доля, а это э, энергия атома, который влетел на температуру. И тут можно сказать э, вот что. Что у нас э, с ростом э, энергии э, температура э, получается большую долю от Атом наш ну, ион быстрый ион передает электрон. А при меньших энергиях этот ион передает ионам плазмы. Ну а теперь я расскажу про времена. Ну, их несколько на самом деле. Это времена э, торможения быстрых ионов, времена взаимодействия быстрого иона бесплатно, ну а также времена уравновешенной э, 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 ну, температуры между электронами и ионами. Но ну, из этого выражения потери энергии э, можно выделить э, время отображения быстрого иона. Э, ну, ЕФ, это энергия быстрого иона, который ну, мы запускаем в камеру а это критическая. Э, вот, этот, да, вот это того, э, это, ну, можно сказать, время там уже, которое пропорционально на нас, вот этой, Ну, дальше пойдет на ней еще, по -право -право -право. Ну, если это уравнений мы получаем время отложения ион, с которого была энергия ε0, ну, и 0 и Ну а теперь поговорим о восстановлении теплового развития между ну, ладно, между электронами и ионами. Вот это выражение это ну, это выражение мы будем как раз вычислять эти временем. Ну, это получается скорость передачи энергии единицы объема от электронов ну от электронов и электронов. Вот это вот э, Тау Е, и там просто плохо видно, ну это Е, это время, за которое э, и, ионы и электроны плазмы, а у них будет одинаковая температура. Э, ну а это уже мы вычисляем э, характерные времена особенно современного теплового равновесия между ион-ионом плазмой и электрон-электронным плазмой. Ну, для упрощения нашей, ну, моей модели э, налево на левоплазм, э, ну, пучком мы быстрые времена по сравнению, ну, вот этим, вот, мы опускаем, ну, считаем Ну а теперь поговорим уже о модели, с чего, ну, как она строится и с чего она носит. Ну, это я сперва, что начну, это компоненты, что мы будем описывать. Это нейтральные атомы пучки, это то, что мы запускаем в камеру. Дальше это быстрые ионы, это ионы, которые образовались после ионизации или перезарядки наших ну, нейтральных атомов. Дальше это ионы электронной плазмы. И нейтральные атомы это те атомы, которые мы запускаем в камеру. Ну, а теперь ссылаясь э, на одну современную модель на биоплазмы, причем не частиц, э, э, ну, как бы мы или много Ну вот, э, как бы, в чем она заключается? Она заключается в уравнении баланса частиц и в уравнении баланса энергии. Причем, как бы, э, не учитывается а тут э, э, Длина как бы пролета нашего э, атома. Э, а хотя это очень важно, так как это она зависит на самом деле, и еще зависит от три плазмы. А вот в этой модели это в этой зависимости на самом деле не было. Ну, теперь вот мы вводим размеры плазмы. Это наша длина, ну, длина нашего плазменного столба. Э, это длина, э, на которую может пройти нейтральный атом и ну, вза взаимодействует с плазмой. Э, ну, вероятность, вот я вычислил вероятность э, реализации нейтрального атома, и у меня получилось вот такое выражение, где это Ну, а теперь начнем тоже выписывать уравнение ну, баланса, как и в текущей работе, только для нашего случая. Вот это уравнение. еще в том случае, когда у нас температура электронных пиона равны, у нас получается такое уравнение, где вот эта слагаемая это энергия, которую внес можно сказать, наш нейтральный кручок. Э, ну, и быстрее он, вот так, правильно будет. Это изнавидение на ионизацию нейтральных атомов, которые мы запускаем в камбу. Э, это нам не вот этих вот атомов, которые мы запустили, э, они же получаются холодные, мы э, ну, э, как бы предполагаем, что они в них нулевая температура. А это излучение. Вот это слагаемое справа – это у нас получается изменение энергии плазмы. Ну а теперь рассмотрим случай. Мы только что рассмотрели случай, когда у нас температура электронов и ионов равны, а теперь рассмотрим, когда у нас они не равны. Ну, теперь нам надо написать два уравнения для электронов и ионов. И вот мы их записали. Это для электронов, это для ионов. Вот тут у нас слагаемо выпадает, так как сечение ионизации при малых энергиях а мало, ну это, было, это было на рисунке. Видно, что у нас как бы сечение ионизации ионами оно уходит. То есть мы их пренебрегаем. Но оно есть, но оно маленькое дальше. Мы предполагаем также, что вот эти два слова, которые нагревают холодные частицы, которые мы напускаем, ну, мы напускаем нейтральные атомы, но ну, они а в реализации, они же на ион и электрон как бы распадаются. Ну и мы предполагаем, что электрон греет электрон, и он греет ион. Ну и также для полной нашей, ну, для полной подпели нам необходимо еще баланс частиц. Вот он. Ну, мы, я исхожу скажу из того, что как бы, баланс частиц у нас как бы частицы появляются ну, неоткуда, что у нас должны они э, куда собраться. Ну и вот у нас ионы и электроны берутся за счет э, перезарядки. Э, потом еще вот, быстрый ион, когда летел, он расширяет свою энергию. Он получается ну, и уже он становится ну, ну, как бы mm -hmm. ну, вот. ну а теперь это полная система, которая у меня получилась. Э, э, ну, мы ее э, дифференцируем и Подставляя э, да, ну, начальные значения э, э, температуры и плотности, мы можем э, э, ну, написать и, ну, как это э, посчитать ее со временем музыкально. Ну да. Ну, результат моделирования у меня получился вот такой. Это э, вот, эта вот температура плазмы начально, ну, получается 1 кВт. Ну, это ну, время. И ну, мы наблюдаем э, изменение энергии со временем. Э, ну, я делал это э, для, пример, для примера LHD. И вот взял такие вот параметры. Э, мощность пучка 9,6 мВт. Э, энергия пучка нейтральных атомов 98 кВт вольт. Длина пути пучка это вот это то, что я показывал маленькая S. Э, оно получается 74 сантиметра. Начальная энергия э, наших электронных ионов плазме 1 кВт тут мы видим, что у нас и у электронов но температура преобладает, чем у ионов. Но потом мы наблюдаем, что у нас наоборот температура ионов становится больше, чем у электронов. Это все из-за того, что у нас повышается температура и у нас Э, доля энергии э, боль, ну, нашего атома припадает больше на ионы. Так как э, вначале у нас было так, что доля энергии сначала припадает на э, Ну, а вывод это просто, э, построена э, одномерная модель на небо ну, плазменных пучком нейтральных атомов как бы я ее сделал для того, чтобы упростить как бы вычисление. Есть новое, ну, есть методы, такие как вот, а, астрата. Да. Но она очень да, там, емкая, долгая, и поэтому как бы для таких вот, например, как, ну, примитивных целей, как бы, ну, не имеет смысла им пользоваться, а, ну, как бы, я предполагаю, предлагаю свою модель. Все? Да. Спасибо. Вопросы, пожалуйста. А вот насколько там отличается температура электронного и... Предыдущая? Ну, вот этого я не почитал, я просто сделал картинку. Для... Ну, вот так по твоей картинке, картинку в ядре Да. Там, ну, ядре точки, проточку, как бы... Ну, 5, 10, где Скай, не, вот не там, где-то там время В начале. В начале. Нет, ну, что так? там, там, нет, оно идет, это я вырезал только кусочек сначала. Ну, а оно идет дальше в да? прямой линии. Ну, они также расходятся. Это прямая линия. Ну, да. Вопрос еще. Нет? Спасибо. Субтитры создавал DimaTorzok отличает, что в ходе выполнения поставленной задачи ловко показал хорошее понимание основы для того, чтобы на него работать, умение работать с операторами источниками, обрабатывать электронные дыши отдела информации и хорошее владение приемами работы работу на компьютере. Приемы. Все равно что работа выполнена на хорошем уровне, соответственно, требованиям, которые являются бакалавским работам. Рецепт.

А если тем, старшина Канова, считает, что представленная работа долгоориентирована, например, так и так и заслуживает этой отличи. А, да. Конечно.